Дрон несет. Жора, сажай его. Бля. Вижу пехоту. Бля, только не мимо, только не мимо. Бам, блядь. Есть. Есть. Координаты. Ага, за этой хуйной. Между этой хуйней и другой хуйней. Есть. Да. Все. Э, давай, снимай пятый зум. Поднимаем на пятом, потом подзумливаем. Блин, да не первую положили прям здесь. А ну на это вообще ебись, б**ть. Я теперь последовательный кирпичок. Мы на старости не купим себе миномет. Будем тупо на границу выезжать, тупо Есть прилет. Прямо в эту ямку. Прямо в эту ямку. 27%. Меняем, взлетаем. Да, да. Есть. Туда же. Э, туда же да. Сюда наград. Нагр... Вот сюда. так да. Всем Да, Смотрим. Острый. Сейчас еще туда же будут работать три э, семерки, э, но мы их не корректируем. Сейчас будет вытрата 10 снарядов. Ебь. Э, левее. Вот сюда. Еще чуть глубже. Да -да, вот это, вот это вот это. Спасибо. Приветствую! Привет! Это ваши две птицы. Одна. Одна. А вот там на одна место. Вот это мы. Вот это которые мы сейчас будем. Которые выше или которые ниже. Не-не-не, вот тут два эшелона. Один. Вот, видишь вот этот? Я не вижу. Вот этого вижу. Это, это нас. Это, это мы. Ага. А там над ним еще один. Возможно. Тут сейчас бля летает наших пацанов. А, все, это, это все наши, потому что... что это все наши. Кажур дрон несет. Дрон несет. Дрон несет. Так, сейчас... Жора, сажай его. На... Не, не, не. Сколько? Дрон несет, несет. Дрон несет сажай его. Б**. Подхватил? Острый. А да Есть, Есть разрыв. За посадкой по центру посадки. Это три топора, да? Да, держи. Это так. Три хороших выстрела миномета. Ну, кстати, хороший. Небось, фьюри ебал. Кстати, хороший. Вижу пехоту. Где? Внизу. Могу показать, вот. Ага, а ну подзум. Вот миномет пошел. Да вот, походу мы его слышали. <laughs> <laughs> Соседний посад. Да, <laughs> Есть. Но... Это же далеко туда в, в это. Давайте поры. Смотри. это может быть не наш. Продли по линии до этого. Горб за поворотом. А, Где-то вот сюда. сюда? Да. Замена КБ. Жерман, а где дрон? <laughs> Готовченко. Жора, блядь, короче, специально дрон нахуй бля, туда, блядь. Через, через Слушайте, три посадки, Они бля. бля. Раньше всегда хотели убить а, понял. Или нет. Есть какой-то прилет. Они, Сука считают, что я жира, понял, и заставляю древесину. А, смотри. За, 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 канал. за каналом перед. Э... Это, это погоду не надо. Не понял. Не, за каналом не нахуй. Это три топора. 120 ммм, э, ты пункт пострел. Так, вон есть какой-то разрыв проверить. Пострел, Тор, да. есть какой-то разрыв. Вот. Он где-то в канале. Это вот сюда даем коры. Там дорога есть, можно от нее оттолкнуться. Есть коры? Ну это вот туда прилетело. Это. Еще один. Еще туда же. Туда, туда. же, туда же. Туда? Туда, туда же. Да. И вот этот изгиб, получается, вот центр чуть смещен сюда, и мы с этой стороны еще смотрим, чуть правее изгиба. Возможно, возможно, прилет был чуть-чуть, типа, вот сюда. Ну, ты хочешь сказать, изгиб вот тут, центр, да? Да, да. Водокачки? Крайний, да. Ну, мощно у еб... Да. Есть еще прилет. Есть еще прилет. Прям на угол. Да. Прям на угол. Да. Вот сюда. И да. угол дороги. Да. А, есть прилет. И вот еще прилет. Еще прилет за канал. Кто, Кто? По... Кто может водокачку для топора? Мы смотрим на стритопор. Мы смотрим да. водокачку. Да, да. А ну чуть-чуть левее, левее, там тоже какие-то прилеты. Смотри, это прилеты. Да, ну Кто? давай. То прилет был по задней стороне канала. Острел, с... Топоры на водокачку? Острел, с... нет, 120. Есть прилет, Есть прилет в поле перед... Вот. Отчерти линию. Где-то Под... где вот так. Есть еще прилет? На водокачку. А это было не водокачка? Вот вообще вот тут, наверное. Есть прилет. Топоры, топоры. Нормально накидывают, кстати. Ну, вот это, походу, те топоры здорового человека. Смотри, как они кладут. Да, да. Куча хорошая. Есть. Первая впадина. Первая а, перед Бронов. лесом, перед лесом. Вот, вот здесь где-то. Да. Мне кажется, что я там на дороге что-то вижу. Мне тоже кажется, что там что-то. Какой-то автомобиль, как будто. Да -да, да, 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 да. Хочется на него подзумиться, но я не буду. Это что подзумиться? Машина. Ты капчика. Угу. Все, вернись. Здесь. Не, не, бэхи. Бэхи две штучки. Наши тигры? Походу наши. А у наших бэхи копейки есть. Я думал у нас... Копейки Да. А, да, точно. Я думал у нас М113. Да, да, да. Ну, видишь, получается минометы выгодней, чем крутые топоры. Смотрим, смотрим. Ну так же яма наша. Нет. А, это они по бэхам этим ебали. Пытаются дорогу, наверное. По дороге не было? Ну я кусок вижу. Вижу наши бэшки. А дай чуть-чуть камеры, чуть-чуть ниже и... Может чуть приблизить их. Острел 8 Бля, пацаны поехали. Сфотк -сфотк. Только не мины, только не мины, только не мины. Прям в поле поехали? Да танк поехал Вижу танк. Вижу Бэхи. Пятый зум. Бэхи ебашат. ветер, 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 ветер. Теряешь? Жора несет дрон, несет дрон, несет. Словил, Опу опустись пониже. Пробуждаем танки Бэхи. Ты борешься с ветром или тебя унесет сейчас? По ним ебашат или это не Они Они ебашат. Уже к зеленке ты. уже мне лопасти мешать будут скоро. Попробую его вернуть, на, на, чтобы над нами он висел. Танк ебан, там пиздец. да? Да. Бам, Ветер 17 метров в секунду. Одна бэха стоит. Одна бэха стоит у дороги. Две. Ну там танк. Еще танк, по-моему, тоже. Танк дымой пустил. дымом Идет бой. Еб***ца, да? Еб***ца. О, танк отъехал, кажись. Один, один стоит. Слева там наша баха стоит, кажись, загорелась. Надеюсь, нет. Не-не-не-не. горит? Фу -т -фу -т -фу. Не. А правая баха поехала вперед? Правая, по-моему, на правый фланг контрольная в центр, два танка стоят. А это что за зал? Дымы? Дымы, да. Он далеко, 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 далеко за нам. Он нам за спину улетел. Ветер куда? Мы сопровождаем вот эту группу с танком из с Танки отошли уже правее да и вне смотри вот э, слева да. вот в этой впадине стоит баха да. ага. куда она поехала вот она там стоит и стреляет да, я... и как будто Пол... по ней упали только что такое как будто бы да попали мне показалось что да Хвилину вашої уваги. Мій позивний Абдула, я командир підрозділу Тера Тера воює під Бахмутом, складно, але з вашою допомогою ми справляємось. Хотів подякувати всім тим, хто нас підтримує, а тим, хто хоче це зробити ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon, долучайтесь. Збираємо на дрони. Дронів багато не буває. Перемога буде за нами. Слава Україні!